Таки, дійсно, є багато варіантів, які б нам допомогли стати на якийсь більш вищий рівень і розвиватися просто. Але от я чомусь впевнений, що лише формування місцевої громади, так як це потрібно дійсно, створивши її, і лише вона зможе протистояти цій системі. Лише її рішення будуть правомочними. І лише рішення громади мають виконуватись. Бо партійні собаки, які приходять на місцевих виборах, вони про нас з вами не думають. Це я вже знаю точно. Слава Україні! Вітайте, будь ласка! Нестор літописець! Доброго дня! Я три дня назад был во Львове и э, подошел к памятнику Симону Петлюру. Так вот, что у него написано на памятнике. Не так страшны московские вши, как украинские гниды. Из говна говно мы лепим и надеемся на то, что из дупы простой курки выйдет страуса яйцо. Не слепить с гомнаном пулю, не создать страну для всех, когда в ней живут подлюки с нами сотню тысяч лет. То за гречку, то за сечку покупает наш народ, а потом, как ту овечку, подстригут и в огород, бросят сено на махапку на скотина споживай И про свою мирскую потихоньку забывай. Поднялись рабы, цепи порвали, За ними в кустах жиды наблюдали. С мешками большими сельпо и фуршета В них пшенка и гречка на многое лето. Что делать с свободой? рабу невдомек, Вот тут из кустов выползает дружок. Вам сечку, вам гречку, а может пшено? Ты руки расставил, тебе повезло, А завтра забрали, что дали, что было, И морду твою растерли, как мыло. Ты плачешь, рыдаешь потоками слез, Ты даже не быдло, ты просто навоз. Рабов до рая не пускают, и шансов нет туда попасть. Воры места там занимают, а нас как быдло ват и грязь. Когда молиться, брат, ты будешь, спроси у Бога об одном. Чего живут так украинцы, и кто сказал, что мы живем? Не даст ответ тебе Всевышний, тебя он просто позабыл. Ты сам судьбу свою веками в болоте времени лепил. Никто не даст тебе свободу. Стряхни с плечей раба Ермо и покажи всему народу, что украинцы могут все. Мои лета еще не минули, а я зигнулся, на рак. Паны крадуть и все жируют, А я живу, мов той же брак. Коли б ти, Боже, глянув з неба, ти б дуба тричі жаху дав, ти дав нам море, горе, землю та, мабуть, розум відібрав. І все, що мала Україна в швейцарських банках десь лежить. А я дивлюсь на тебе мила і моє серденько болить. Меня пенсия достала, спать ночами не дает. Получил на хлеб насущный, а слюна желудок бьет. Взял бы булочку со смаком или с мясом пирожок, да цена такая, братцы, что приводит дело в шок. Съел конфетку от Рошена и на полку кинул зуб. Целый месяц без картошки будешь кушать легкий суп. Мне не надо шоколада, мне не нужен и пирог. Только б здесь не видеть гадов на земле, что дал нам Бог. Ничего не меняется. Был дурак президент, этот умней. Ну, не знаю, те же морды те же лица. Да. Не знаю даже. Ну разве трудно не воровать? Разве как бы я гарантом стал? Я б народу все отдал. И светилась бы душа без единого гроша. По дороге с ветерком я ходил бы прямиком, Ни налево, ни направо, чтоб не липла грязь и слава, Напечатал бы указ за чужое пальцем глаз. Олигархов и воров всех в Сибирь на рубку дров, А насильников, бандитов превратил бы в трансвеститов, И зажил бы наш народ, умножая славный род. И неважно, кто ты есть, будет вера, будет честь. Депутатом я не стану, да и быть им не хочу. Я по жизни трудоголик и с ворами не дружу. Но судьба такая штука, день и ночь дает сюрприз. То взлетишь, как птица в небо, то сорвешься просто вниз. Вот и я там оказался, где совсем не должен быть. Может, Бог так постарался, значит, так тому и быть. В колуарах все блестело, рада жила грабежом. И глаза у слуг горели непонятным огоньком. Продавали Украину с молотка, без лишних слов. Продавали ридну неньку, 330 мудаков. Где же наши украинцы, те с Майдана и Сато? Рот закрыли им чужинцы, и теперь они никто. Да и сколько их там в Раде? Раз, два, три, четыре, пять... Украиной украинцу не позволят управлять. Вот истину проклятие над страной моей лежит. И пора признаться, братцы, в Украине геноцид. Мама, роди меня обратно. Я жить так больше не могу. Мне жить ворами гадко, Украл, удрал, забрал, продал, А где закон и нрав? В стране моей всегда злодей На все имеет право. Скажу я вам, то было там, А здесь уже не будет, Пройдет еще десяток лет, И мир тебя забудет. И суть не в том, кто за рулем, Нужна вся наша сила, Чтоб этих гадов Навсегда взяла к себе могила. Героям слава!